Всем привет! Как диагностировать двигатель, если он сильно стучит? Если двигатель работает так, как будто у него поршень стучит по клапанам, как будто у него металл по металлу, что-то внутри барабанит, как будто ведро с болтами внутри. Вот как это можно продиагностировать? Оказывается, в принципе, современные технологии дошли до того, что опытный автомеханик, если у него есть соответствующее оборудование, вполне может прийти к некоторому заключению насчет неисправности двигателя. Как раз есть стучащий двигатель, и мы будем проверять его эндоскопом. Кстати, большое спасибо Роману Донцову за подсказку про эндоскоп. Я прикупил себе электронно-цифровой эндоскоп, именно по его ссылочке. Вещь, конечно, очень классная. Да, он не из дешевых, но своих денег он точно стоит. Вот что я прикупил. Эндоскоп, модель TD450S. Что у нас внутри? И главный бонус этой вещи, во-первых, то, что он абсолютно автономный. То есть для него не надо ни ноутбука, ни телефона, ничего. Он может делать фотографии снимков, может делать видео снимков. Но самое главное, это то, что диаметр камеры 5,5 мм. То есть она отлично подходит, чтобы поместить ее в цилиндр через отверстие для форсунки. И она может поворачиваться на порядка 200 градусов. Если я поворачиваю данный рычажок, мы видим, как у нас поворачивается камера. То есть вот это вот очень классная вещь. Почему? Потому что мы можем посмотреть на клапана, опустить вниз и посмотреть на клапана. Вот данный двигатель, данный бедолага, он работал, при этом стучал металл по металлу. То есть реально мотор работает, как будто там ведро с болтами какие-то, вот постоянно друг друга перебивают. Вот, перед тем, как его снимать, замерил компрессию, оказалось, что цилиндр 1, 23, 25, 25, 25, 25, 27. То есть, в принципе, компрессия более-менее в норме, кроме первого цилиндра, здесь 23, остальное все как бы нормально. Но мотор реально прямо стучал, поэтому попробуем посмотреть внутрь. Включаем прибор, удерживаем кнопку «Включить». Камера у нас включается. Так, и вот сразу мы видим, что то, что мы здесь видим, оно сразу показывает. Так, поехали. Цилиндр номер 1. Цилиндр номер 1. Так, вот видим поршень. Ключом на 24 посмотрим, где у нас поршень, вверху, внизу. Так, вот, можно опустить еще его ниже, чтобы у нас было пространство. Вот, все, это нижняя точка поршня. И смотрите, вот видим какие-то здесь непонятные отпечатки именно на самом поршне. То есть это как будто бы от клапанов, а может даже и от чего-то еще. Так, давайте посмотрим ханинговку. Вот, видны небольшие такие царапинки, да, но ханинговка видно прямо очень замечательно. Вот, ну и самое главное, посмотрим сейчас на клапана. Переворачиваю камеру снизу вверх. Опаньки, вот, видим клапана. Смотрите, как классно, качество какое. Что мы тут видим? А вот смотрите, видна трещинка. Вот эта вот трещинка, именно которая трещина в отверстии для свечи накала. Вот, в принципе, на 2,5 эта трещина практически ни на что не влияет. Вот, по итогу, что мы видим? Мы видим то, что ханинговка хорошая, но в поршне что-то гуляло, болталось, потому что поршень у нас побит. Если бы это были клапана, тогда мы на клапанах увидели бы яркие отпечатки, следы от того, что они стучали по поршню. Тут же ничего нету, явно что-то попало, что-то железное, и у нас немножко раздолбало поршень, либо когда-то это раньше здесь было, и люди снимали голову и ее ремонтировали. То есть явно, что ну, вот это вот ненормально, скажем так, ситуация. Так, хорошо. С цилиндром одним у нас все понятно. Идем в цилиндр 2. Приопускаем поршень.
есть. Смотрим. Так, тоже как будто там что-то у нас немножко гуляло по поршню. Вот, потому что непонятные такие у нас есть места. Но благодаря такому качеству, конечно, очень классно видно, что тут что-то не то. Так, смотрим хонинговку. Вот, хон прямо замечательный. Так, смотрим клапана, переворачиваемся. Опаньки. Так, тут тоже все красиво, смотрите, как тут клапана темненькие, не мокрые, сухие. Трещина, опять же, на свече накала, на отверстии свечи накала. Хорошо, идем дальше. То есть пока ничего критического мы, в принципе, здесь негативного не нашли. Так, цилиндр 3 смотрим. Так, в принципе, тоже какие-то есть небольшие отпечатки, как будто что-то здесь где-то валялось, но страху нету. Хон тоже очень замечательный, прямо вот видно, что очень хорошо. Смотрим на клапана. Так, а вот смотрите, какие-то есть такие отпечаточки такие на клапанах, как будто тут что-то, а вот что-то такое, смотрите. Какой-то огрызочек, чего-то огрызочек тут у нас прилип к головке. Вот он. Вот тоже один из моментов, почему что-то может стучать. Вот. Так, сами клапана у нас сухие, все очень неплохо. Трещина на свече накала, как обычно, есть. Так, ну необычно, но бывает, что и нету на самом деле. Хорошо, поехали дальше. Идем на другую головку. Смотрим цилиндр номер 4. Опускаю поршень. Опаньки. И вот тут у нас картина прямо вырисовывается, прямо сказочная. Вот эти вот отпечатки на поршне, это не что иное, как клапана. Клапана, которые у нас стучали по поршню. То есть видите, как здесь четко видно, прямо вот отпечаток на поршне клапана. Одного, второго. Очень хорошо видно. Так, смотрим хон. Хон замечательный. Причем со всех сторон. Так, идем, смотрим на клапана. Так, трещина в свечном канале. Опаньки. О, прямо сказочно. Вот эти два клапана, которые прямо блестят от того, что они стучали по поршню. Очень классный пример того, почему двигатель может стучать железо по железу. Вот клапана достают у нас до поршня. Отпечатки у нас как на клапанах. Видно прямо очень хорошо, что вот эти вот все отпечатки, они здесь вот. Хорошо, идем дальше. Цилиндр номер 5. Так, опускаем поршень. Опаньки. Картина та же самая. Видно, что два клапана также ударялись по поршню. Вот, смотрим на хон. Хон замечательный. Прямо вот, ну, не знаю, сколько есть пробегу мотору пробега, но хон замечательный. Смотрим на клапана. Вот один блестящий, вот второй блестящий. Данный эндоскоп, конечно, позволяет нам посмотреть, что да, действительно, пятый поршень также барабанил, как и четвертый. Ну и последний, шестой. Так. Опускаем. Опускаем. Та же самая история, смотрите. Все то же самое. На поршне отпечатки двух клапанов.
Смотрим хон. Хон замечательный. Царапин по окружности цилиндра нету. Все красиво. О, смотрим на клапана. Сейчас опущусь ниже. Один клапан блестящий. Второй клапан блестящий. Вот он. Раз и два. Вот, а эти два темных. Смотрим на трещину. Трещинка есть. Итак, в итоге что мы видим? Благодаря данному волшебному приборчику мы видим то, что в третьем цилиндре что-то у нас валяется, прилипшее к головке, какой-то металл блестящий. В цилиндрах 4, 5, 6 по 2 клапана на каждый цилиндр стучат по поршню. То есть это однозначно как раз и будет это вот шум, который металл по металлу, и это очень громкая работа двигателя. Вот так, друзья, я никого не призываю покупать, но вот такие вещи для диагностов, для автомехаников очень важны, потому что позволяет посмотреть еще с одной стороны на двигатель изнутри. То есть да, я, допустим, могу проверить и компрессию, могу сделать проверку двигателя пневмотестом. Вот, можно сделать проверку двигателя даже мотортестером. Но соприкосновение, допустим, клапана с поршнем, как в данном случае в 3 цилиндрах, можно посмотреть только благодаря эндоскопу. А эндоскоп, который позволяет посмотреть качественно, сделать фотографии и заглянуть на клапана, посмотреть. Раньше даже не знал, что такое бывает, если честно. Купил китайский эндоскоп для ноутбука за $10 и думал, что ничего лучше нет. Оказывается, есть, и в принципе это все доступно, и этим можно работать, и очень здорово. Всем спасибо и удачи!